Сейчас мы на районе Подусовка. Это тоже окраина города. И тут, как оказалось, тоже множество военных объектов, школы, магазины, садики, по которым орки вели постоянный огонь. Итак, мы на месте. Это школа номер 15, на которую скинули с самолета авиабомбу. Ну и комментарии, я думаю, здесь излишним. Сейчас попробую пообщаться с директором школи. Вкратце це відбулося 3 березня о 12:15. Внаслідок авіаудару зруйнувалась будівля школи. Бачите, в будівлі знаходились люди, які допомагали тим, хто лишився житла. То есть здесь ночевали люди, которые остались без жилья? Ні, там були ті, що, звичайно, відпочивали в спортзалі. Були ще в цьому приміщенні, бо це було день, готували їжу людям. Тобто були люди тут. Таке трапилося. Это самолет или авиа? Да, авіаналіт. Кошмар какой. Вчителі мої тут працювали теж, як волонтери, готували їжу, допомагали. Бачили, як літак направлявся збоку десь Михайла Коцюбинська. Було дуже низько, він летів, піднявся вгору і пролунав вибух один, потім другий і 2 вибухи напроти. І там зруйнована теж школа. Тобто в цьому мікрорайоні школ більш немає. Да, є загиблі. Я не можу сказати точну цифру. Сказали, начебто 13 в нашій школі. В 21-й там більше людей загибло. Там бомбосховище було, там люди знаходились. В нашому закладі нема такого приміщення, а в іншій школі було, там люди були. Смотрите, забор тоже вывернуло взрывной волной. И рядом был припаркованный автомобиль, и тоже его посекло осколками. Буквально рядом возле школы, если перейти дорогу, находится супермаркет АТБ, жестко разбит. Был пожар, оборудование которого уцелело, смотрю, загружает фуры, хотя я не знаю, что здесь могло уцелеть. Ни крыши, ни стен, груда камней и металлолома. Тут же было кафе, в которое тоже прилетело, или это от взрывной волны, не знаю, но все раздолбано, побито, повыносило окна, в общем. Вот, а сейчас мы подходим к стадиону имени Юрия Гагарина. Это главный стадион города Чернигова. И на него с самолета сбросили 500-килограммовую бомбу. Сам стадион открыли в 1936. Кстати, почему назвали в честь Гагарина? 25 мая 1964 года здесь произошла встреча жителей города с космонавтом. Здесь мне уже сказали, поубирали часть разрушений. Также разрушено здание, которое рядом. Вот видите, посрывало плиты. Видно, что такое красивенькое. Наверняка памятник архитектуры. Сейчас посмотрим. Вот одна из воронок. Но буханка здесь явно не стояла. Сейчас иду к женщине, в ее дом влетела, в 9-этажный дом, ракета. Она нам расскажет. Вот дом. Лифт не работает, идем пешком. Это вы на 8 этаже, да? Да. Заделали. Побила стенку осколками.
общем, сами все видите. Детский велосипед. И смотрите, лифт побило осколками, даже, видите, вырвало дверь. Такая сила была удара. Бомбили. Ну, вы были дома, да? Да, у мене ж мати лежить. Я нікуди не виходила, була вдома. Ну, бомбили всюди. Розривалося везде. А потім, як трохануло, ось, сусіди повибігали, ну, стали кричати, осколки, ну, повибивали шибки. Ну, усі вийшли, МЧС приїхало. Там щось видалило десь у стіні, застрягла, ну, кусок снаряда. Усе перевірили, ну, пощастило, неушкоджені були, ну, і газ дали на слідуючий день, тож все перекривали. Ну, страхіття. І бомбили. Ну, а я ж з мамою на 8-му етажі, а мама не ходяча. Пощастило, бо у під'їзд, не в квартиру. Не було ні електричества старазу, ні газу. 9 градусів було, ну, у приміщенні у всіх. Ну, вікна повилітали, жуть було. От. Але ж потім, ну, газ дали зразу на слідуючий день, спасибі нашому меру і службам. Мер у вас прекрасно. Да, вони, ну, все зробили. І так вже є і електричество є, і вода є, і це зробили швидко. Это 9-этажное общежитие в одном из районов города. Также разрушено в результате авиаудара. Произошло это 13 марта. Было несколько прилетов. Повырывало плиты. Много личных вещей людей, которые здесь жили. Много детских игрушек. Пони. Стиральная машина, кондиционер, часть дивана, посуда. Часть здания, куда было прямое попадание, ни одного целого окна. Разорвало мусорную трубу. С 4 по 9 этаж все уничтожено. По стеной часть мусоропровода. На 3 этаже до сих пор стоит холодильник. На стене висит телевизор. Похоже, была кухня. Сорвало спутниковую антенну, колесо от автомобиля, много обуви. Да, это была пароварка, да, я так понимаю. Да. Смотрите. Большого красивого мишку разорвало. Какая-то книга, смотрите, не книга, какой-то податковая свита. И тут же с другой стороны общежитие Москвич 2141. Ну, он здесь явно, конечно, во время взрыва не стоял, потому что если бы он здесь стоял, явно бы от него ничего не осталось, потому что рядом здесь воронка. Скорее всего, его сюда подтянули. На него упала плита или часть плиты. В салоне какие-то вещи. На заднем сиденье яблоки. В багажнике люди везли орехи.
Перед общежитием была небольшая детская площадка, смотрите, вырвало все с мясом. Здесь же рядышком была небольшая торговая зона, возможно, ларьки или маленький магазинчик. Сейчас подойдем. Вынесла 2 ноутбука, журналы, вещи, одежда, куртки. Вот и вот все, что осталось от этого магазина. Это что-то мне напоминает АТБ. Также уничтожен, только в меньших размерах. Вот все, что от него осталось. Рыбы, сука, Путин тут сдох, и все его команда. Это каждый в Чернигове, в Рыбке, везде скажут.